السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو دعوے سے پہلے بھی یہ الہام ہوا اور پھر آخر تک کئی مرتبہ ہوا کہ انصروں کا رجال نوحی الیہم من السماء، یعنی تیری مدد وہ لوگ کریں گے جن کے دلوں میں ہم الہام کریں گے. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазрату обетованному Мессии, мир ему, еще до его притязания и затем в течение его жизни несколько раз не спосылалось откровение: «Тебе помогут мужья, которым мы внушаем откровение с неба». А в 1907 году вместе с этим откровением было ниспослано также откровение: «Они придут из всякого глубокого ущелья». Эти откровения в разных видах и разных формах до сих пор продолжают исполняться. Во время его жизни разные люди из разных мест приезжали к нему, и затем после него они продолжали приезжать к халифам времени, возглашавшим халифат, который был создан после него. И они все еще продолжают приезжать и становятся помощниками. И Всевышний Аллах не только склоняет их сердца к этому, но и более того, делает так, что в их сердцах зарождается сильное желание и боль для продолжения миссии Хазрата обетованного Мессии, мир ему. И они осуществляют свое служение, оказывая ему помощь. И затем они занимаются этим делом всей душой и сердцем, тратя на это все свои силы и имущество. И они становятся его могучими помощниками и становятся руками халифа времени. И среди них есть такие, которые, приобретая глубокие знания религии, передают весть истинной религии своим соотечественникам. И ради этого они жертвуют своими жизнями.
Среди них были те, кто приезжал в 60-х, 70-х годов 20 века из таких отдаленных мест, куда письма доходили в течение 6 месяцев. Так что приезд людей для изучения религии из таких отдаленных мест, и затем изучение ее с открытым сердцем, и затем посвящение своей жизни и служению религии, и затем с полной и совершенной преданностью осуществление своего служения, будучи всегда готовым на любое пожертвование ради продолжения миссии Хазрата Обетованного Мессии мир ему, все это, с одной стороны, является доказательством истинности Хазрата Обетованного Мессии мир ему, а с другой стороны, поскольку это продолжается до сегодняшнего дня, то это является доказательством истинности Ахмадийского халифата. И это является доказательством того, что такие люди являются людьми с доброй природой, и благодаря их достоинствам Всевышний Аллах смотрит на них взглядом милосердия и избирает их для таких дел, и затем Он делает их подобными звездам, сияющим в небе. Сейчас, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф Обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я расскажу об одном из таких искренних и преданных служителей общины, уважаемом Абдуль-Вахаб бин Адаме, который в свое время приехал в центр общины из одной африканской страны для получения религиозных знаний и для того, чтобы стать могучим помощником Ахмадийского халифата. Он приехал с твердой решимостью, что ради этого дела он приложит все свои силы и способности. В то время Рабва еще только начала заселяться, и письма из Африки шли несколько месяцев. Этот наш дорогой, богобоязненный брат всегда был верным солдатом, всегда готовым пожертвовать своей жизнью ради Ахмадийского халифата. И он был понимающий малейший намек халифа времени, и каждое решение халифа времени он принимал с открытым сердцем. И он беспокоился о выполнении даже самого малого повеления и желания халифа времени. Когда я работал в Гане, говорит Хазур, я имел возможность работать с ним и видел, какой прочной была его связь с халифом времени, и после того, как я стал халифом, он проявлял такое же повиновение, покорность и преданность. Как вы все знаете, недавно наш уважаемый Абдуль-Вахаб Адам Сахиб скончался. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Последний год, почти целый год он жил здесь, и только в конце февраля или в марте он уехал обратно. Период служения общине этого верного служителя общины продолжался более полувека. О его служении, чертах его характера и случаях проявления им преданности невозможно рассказать в течение этого небольшого времени. Но как бы то ни было, я расскажу некоторые такие вещи, из которых станут понятны, каковы были черты его характера. इनके बेटे वहाब साहब के बेटे ने बताया कि वहाब आदम से पैदाइशी अहमदी थे और इनके वालिद सुलेमान के आदम साहिब और वालदा आयशा. А перед этим я хочу рассказать о том, как Ахмадият пришел в их семью. Ахмадият приняли его отец и мать. Согласно словам Вахаба Сахиба, он был мусульманином Ахмади по рождению. Ахмадият приняли его отец,
уважаемый Сулейман Адам, и его мать, уважаемая Аиша Акуа-Воро. Отец Вахаба Сахиба, уважаемый Сулейман Сахиб, был проповедником еще в то время, когда Башарат Ахмад Башир Сахиб был миссионером или амиром Ахмадийской общины Ганы. И Вахаб Сахиб был еще очень маленьким, когда умер его отец. Его мать рассказывает, что его отец сильно желал, чтобы Вахаб Сахиб стал миссионером общины, и чтобы выполнить желание отца, она отправила его в Рабву вместе с Башаратом Ахмад Башир Сахибом. Вахаб Сахиб никогда не видел даже фотографии своего отца. И недавно один из его друзей показал ему одну фотографию, на которой был и его отец. И он узнал, как выглядел его отец. Уважаемый Вахаб Сахиб родился в 1938 году в деревне Брофа-Едру в округе Аданси в регионе Ашанти. Начальное образование он получил в объединенной средней школе United Middle School, и затем он учился Ахмадийской средней школе в городе Камаси. Закончив ее, или еще в период обучения в ней, он посвятил свою жизнь служению религии. И затем в 1952 году он приехал в Рабву, чтобы учиться в Ахмадийском университете в Рабве. Он закончил его в 1960 году и получил диплом миссионера. Затем он вернулся в Гану и назначался миссионером в разных регионах. Первым регионом, в который он был назначен миссионером и служил общине до 1969 года, был регион Бронг-Ахафо. Затем он был назначен ректором Ахмадийского университета миссионеров в Салт-Поне. В то время дома миссионеров были маленькими. Они были построены из глины, и в них не было душа. И они сделали душ, установив 4 столба и обложив их циновками из листьев пальмы. Сейчас даже невозможно представить Африку того времени. Он сам сообщил мне однажды, как он принимал душ в то время. Они вставали на 2 кирпича и выливали на себя воду из ведра. Таким был их душ. Таким было их положение в начале. В 1971 году Вахаб Сахиб был назначен заместителем имама в мечети Фазл в Лондоне. Он продолжал выполнять эту обязанность до 1974 года. В 1975 году он был назначен амиром и главным миссионером Ахмадийской общины Ганы. И таким образом он прослужил на этих должностях почти 39 лет до своей смерти. Люди, пишущие историю общины, сообщают, что когда количество членов общины стало увеличиваться, появилась мысль, что вместо того, чтобы увеличивать количество проповедников, надо увеличивать количество миссионеров, получивших образование в Ахмадийском университете в Рабве. И для этого Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, приказал отправить несколько молодых людей из Ганы в Рабву для обучения и воспитания. И тогда 2 молодых человека, 14-15 лет, Вахаб Адам Сахиб и Башир бин Салих Сахиб, были отправлены в Рабву. И они оба с большим желанием и старанием старались получить образование. В 1957 году дорогой Башир бин Салих Сахиб по причине сильной жары заболел, и его пришлось отправить обратно в Гану. Но эта болезнь стала причиной его смерти. И 16 ноября 1958 года он умер.
Ему было только 19 лет. Вахаб Сахиб был одним из человеком из Ганы, который продолжал свою учебу в Рабве. Он жил и учился там 8 лет, получив диплом миссионера, и в качестве миссионера из центра общины вернулся в Гану. К этому времени количество членов общины в Гане немного увеличилось, и, увидев его, у людей возникло сильное желание отправить своих детей учиться в Рабву, и они начали отправлять их на учебу. И после этого от 8 до 10 миссионеров из Ганы прошли обучение в университете в Рабве. Но затем были введены запреты. А теперь уже в самой Гане готовят миссионеров, и университет в Гане называется Ахмадийским международным университетом миссионеров, закончив который, они получают диплом миссионера. Когда Вахаб Сахиб был еще в Рабве, и туда приезжал посол Ганы, он рассказал ему, что в то время, когда начала заселяться Рабва, там была безжизненная земля. И он рассказал ему, через какие пожертвования пришлось пройти людям того времени. И он рассказал об этом настолько подробно, что, услышав все это, этот посол сказал, что если какой-то человек неубежденный и не верит в существование Всевышнего Бога, то, услышав об этих событиях, он обязательно уверует в его существование. Вахиб Сахиб никогда не упускал ни одной возможности для проповедования. Вахаб Сахиб рассказал о том, как он начал жить в Рабве. В Рабве не было электричества и не было воды. Пресную воду приходилось привозить издалека. Не было еще кирпичных зданий. Крыша общежития была из соломы и протекала во время дождя. Земляной пол заполнялся водой. И воды было так много, что наши чемоданы и сундуки плавали в воде. Вот такие были обстоятельства в то время. Затем было приобретено здание для Ахмадийского университета в Ахмад-Нагаре, недалеко от Рабвы. И там же было общежитие для иностранных студентов. В этом общежитии жили один студент из Англии, один студент из Германии по имени Абдуш-Шукур Канзе, два студента из Америки, один белый и один афроамериканец, один студент из Тринидада и один из Китая, Усман Чини Сахиб. И еще там жили Ибрахим Ван Сахиб и Идрис Ван Сахиб. В этом общежитии жили студенты из разных стран. Из них только 2 человека закончили учебу и стали миссионерами, а остальные оставили свою учебу. Некоторые из них проучились какое-то время и начали работать в общине. Вахиб Сахиб рассказал об одном случае, произошедшем в то время, когда он еще учился в Ахмадийском университете в Рабве. Он рассказывает, что было такое время в период его учебы, когда ему было трудно понять некоторые предметы, которые преподавались на языке урду, такие, например, как логика и фикх. И когда наступило время для сдачи экзаменов, он начал очень сильно волноваться. И тогда его друг, уважаемый Амри Убайди из Танзании, который тоже учился в Ахмадийском университете в Рабве и позже стал министром своей страны, посоветовал ему: мы должны пойти к Мауляне Гулам Расул Сахибу Рабджаги, чтобы он помолился за нас. И они оба пошли к нему. Когда они пришли к нему, он читал какую-то книгу, и, увидев их, он отложил книгу и спросил у них, в чем дело. Амри Убайди Сахиб сказал ему: у нас с Вахаб Сахибом экзамены, нам очень трудно готовиться к ним, и мы пришли, чтобы попросить вас помолиться за нас. Он поднял свои руки для вознесения мольбы и сказал им, чтобы они тоже подняли свои руки для мольбы. Они подняли руки и присоединились к нему в мольбе. После мольбы Хазрат Маулана Раджаки сказал им: когда я молился, мне было явлено в видении, что на ваших головах покоится благословенная рука Хазрата Обетованного Мессии мир ему. И это можно растолковать так, что благодаря благословению Хазрата Обетованного Мессии мир ему, Всевышний Аллах дарует вам успех. И они рассказали, так и произошло. И удивительным образом подготовка к экзаменам для нас стала легкой.
и мы легко сдали экзамены. Когда объявили результаты, то стало известно, что Вахад Сахиб занял первое место в своей группе. Некоторые из проявлений чести, оказанные Вахаду Сахибу, он был самым первым миссионером-африканцем, получившим образование в центре общины. Он был самым первым амиром общины и главным миссионером из Ганы. Он был самым первым миссионером из Африки, который имел честь быть первым африканцем Ахмади. Он был назначен амиром Муками, замещая халифа времени в Рабве во время его отъезда. Он был первым миссионером-африканцем из центра общины, имевшим честь служить общине в Европе. Затем он был самым первым африканцем, который имел честь стать членом Маджлиса Ифта, Маджлиса по фетвам. Он имел честь быть представителем центра общины, посетившим различные страны, такие как Канада, Германия, Бенин, Мали, берег Слоновой Кости, Нигерия, Буркина-Фасо, Либерия, Сьерра-Леоне, Ямайка. Он имел возможность провести исследования и написать несколько статей на темы «Ислам и его отношение к людям с различным цветом кожи и разной национальности», «Ислам и христианство». Он создал фонд, который оказывает помощь бедным людям. По милости Всевышнего Аллаха, в то время, когда он был амиром Ганы, ахмадийская община Ганы очень быстро развивалась. До того, как он стал амиром, в Гане было несколько ахмадийских школ, при нем открылось еще несколько школ, и некоторые школы стали более современными. В настоящее время в Гане есть 400 ахмадийских школ. И кроме этого есть колледж, готовящий преподавателей для школ. И есть также Международный Ахмадийский университет. Также в Гане есть 7 больших больниц и 2 большие гомеопатические клиники, которые служат человечеству в Гане. Кроме этого, в Гане совершается еще много других благотворительных дел. В то время, когда он был амиром общины, общине оказывалось необыкновенное уважение в электронных и печатных средствах массовой информации Ганы. Он приложил большие усилия для того, чтобы на 2 главных и очень известных дорогах Ганы были установлены большие портреты Хазрата Обетованного Мессии мир ему, под которыми написано: «Тот Мессия, которого ждали, уже прибыл, и это он». Вот так открыто он проповедовал в Гане. Он получил следующие несколько мирских наград. Он был награжден званием «Посол мира», которое ему присвоили в Корее межрелигиозная организация и Международная федерация по установлению мира в мире, за его бескорыстное и выдающееся служение по установлению мира. Он также награжден очень почетной наградой Ганы Орден Вольта. 10 ноября 2007 года один из крупных университетов в Гане, Кейп-Кост, присвоил ему звание почетного доктора. Это есть благословение, посвящение жизни, служению религии, за которое Всевышний Аллах даровал ему вместе с честью служение религии, также и мирские награды. Если бы он не посвятил свою жизнь служению религии, то неизвестно, чем бы он занимался, и вряд ли кто бы знал, кто такой Вахаб Сахиб. Далее он занимал следующие посты на международном уровне. Он был членом Center for Democratic Development CDD Гана, Центр демократического развития Ганы, и он был вице-председателем инициативы по сохранению целостности Ганы. Он был членом Национального совета мира, и он играл большую роль в установлении мира между государствами. Он был соучредителем и национальным президентом Совета по делам религий, в которых входили представители различных религий. Он был представителем от Ганы. Какое-то время он был членом комиссии по национальному примирению. Когда в 1974 году он был здесь, в Англии, для ахмадийской общины в Пакистане сложились очень опасные обстоятельства, и она подвергалась большим несправедливостям, и это было временем испытаний для всей общины. Вахаб Сахиб вместе с имамом мечети Фазл в Лондоне несколько дней подряд работали без сна, и они передавали сообщения об общине в Пакистане в средства массовой информации Великобритании. В 1973 году Вахаб Сахиб был назначен заместителем редактора журнала «Мусульманский вестник». Он ввел 2 новых рубрики в этом журнале: «Лондонский ежедневник», в котором он писал обо всех делах
который община сделала в Англии, и рубрику «Ответы на ваши вопросы», в которой публиковались очень подробные и логичные ответы на полученные журналом вопросы. Он написал много статей, которые были ответами на вопросы людей, представляющих новое поколение. Слова, сказанные об уважаемом Вахаб Сахибе разными людьми, вице-президент Ганы, уважаемый Квези Бикоя Амиса Артур, сказал: «Он был великолепным наставником нашего народа. Мы выражаем соболезнования членам его семьи и ахмадийской мусульманской общине в связи со смертью этого великого наставника. Многие из нас всегда будут помнить Маулви Вахаба Адама за его усилия по установлению в стране атмосферы мира и сотрудничества. Также невозможно забыть его усилия и усилия, возглавляемые им на протяжении многих лет Ахмадийской мусульманской общины по развитию образования. Мы прощаемся с этим ученым и духовным наставником с печальным сердцем, и мы молимся о том, чтобы навсегда сохранился тот мир, для установления которого он приложил большие усилия. Бывший президент Ганы, уважаемый Джон Агиякум Куфуор, сказал о Вахаб Сахибе: он был одним из духовных наставников народа. Затем доктор Мустафа Ахмад, который является членом парламента Ганы и государственным министром, начал свои выступления со слов «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун». Хазур поясняет, он сказал это, поскольку он является мусульманином. Затем он сказал: «Гана потеряла одного из своих лучших сыновей, которым она может гордиться. Народ Ганы всегда будет продолжать получать пользу от его усилий, которые он приложил ради установления мира. И мы всегда будем помнить его за его служение ради нашего развития и успеха. Да вознаградит его Всевышний Аллах местом в раю». Чарльз Джи Палмер Вакли, являющийся архиепископом в городе Акра, сказал: «Он был неутомимым знаменосцем человечества. Он распространял любовь Бога, будучи доносящим до людей весть мира. Мы навсегда сохраним великие идеи духовного учителя, согласно которым он работал». Его Преосвященство профессор Иммануэль Асанте, являющийся главой методической церкви в Гане и председателем Национальной мирной конференции, сказал: «Неожиданно для многих ушел к Богу один из людей, любящих мир, любящих свою страну и прилагающих усилия для объединения народа. Национальный симпозиум мира навсегда сохранит его правила, которые он соблюдал для установления мира». О Вахаб Сахибе рассказывали также и другие люди, такие как, например, представитель Министерства иностранных дел Ганы Хаджи Мамах Гаду Мухаммад Сахиб, являющийся также вице-председателем Совета религии по установлению мира. Он сказал: «Мы потеряли одну из главных опор мусульман Ганы». Хазур сказал: «В то время как в других местах мусульман Ахмади не считают мусульманами, здесь, в Гане, мусульманские организации говорят: мы потеряли одну из главных опор мусульман». Далее он сказал: он строил мосты, соединяющие разные религии. Маулви Вахаб Адам был достойным, великим, сохраняющим единство народа, наставником, посвятившим большую часть своей жизни служению человечеству и установлению связи между людьми. Затем его сын Хасан Вахаб рассказывает о нем: «Мой отец был искренне предан Ахмадийскому халифату, и в каждом деле он обязательно просил наставления у халифа времени. Иногда он даже в самых малых вещах просил наставления у халифа времени. Так, например, за неделю до его смерти, когда врачи рекомендовали ему госпитализацию, он сказал своему врачу: «Позвольте мне попросить разрешения у халифа времени». Его сын пишет о его чувстве благодарности. Он обладал большим жизненным опытом. В этой связи те события, о которых он рассказал нам, очень сильно повлияли на нашу нравственность.
В 1990 году, когда один из его сыновей уехал за границу и пожаловался, что для того, чтобы связаться с семьей, нужно много времени, и поскольку письмо идет очень долго, Хазур поясняет, в то время там еще не было интернета и не были доступны такие удобства, как электронная почта и подобные ей вещи. В ответ Вахаб Сахиб сказал ему: «Посмотри, в то время, когда я учился в Раббе, мое письмо шло к моей матери около 6 месяцев. Вы должны быть благодарны Всевышнему Аллаху за те удобства, которые вам доступны в настоящее время». Затем его сын, рассказывая о его трудолюбии, пишет: «Иногда мы видели, что он начинал работать после утренней молитвы фаджр, и кроме перерывов на молитвы и прием пищи, он продолжал работать целый день и целую ночь до того времени, когда наступало время утренней молитвы фаджр следующего дня. В последние дни его жизни, когда по причине его болезни он не мог работать сидя, мы видели его работающим лежа на кровати». Азур говорит, лежа на кровати он писал большие письма. Я получал от него письма до конца его жизни. Когда он писал мне, он всегда писал своей рукой. И его достоинством было то, что он всегда писал мне на языке урду. Его сын, рассказывая о его нравственности, его терпении и терпимости, пишет: «Он был очень жизнерадостным человеком. Например, когда нам было известно, что он тяжело болен и борется за жизнь, он, несмотря на это, никогда не говорил о своей боли. Иногда его спрашивали: «Как вы себя чувствуете?» Он всегда отвечал: «Лучше, чем раньше», тогда как было видно, что он слабел с каждым днем. И в самые тяжелые дни болезни он не прекращал рассказывать нам анекдоты. Он болел тяжелой болезнью и переносил ее с большим терпением. Это может делать только тот, кто обладает полной верой во Всевышнего Аллаха и проявляет ее ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха. Некоторые люди говорят, что, может быть, он не знал, что болеет раком, и в каком тяжелом состоянии была эта болезнь. Но эти люди не правы. Он знал обо всем. Господин Зубаир Халиль пишет о Вахаб Сахибе: «В прошлом году я имел честь поехать вместе с ним в Германию для осмотра его врачом. Когда врач сообщил ему о его смертельно опасной болезни, он с улыбкой сказал: «У меня есть Бог, который слышит наши молитвы, и мы просим халифа времени молиться за нас, и он молится. И если Аллаху угодна моя смерть, то я доволен этим». Врач был очень удивлен, услышав его слова. И потом я увидел во сне, что Хазур по телевизору объявляет, что Амир Ган является светом. Сын Вахаба Сахиб рассказывает: он был очень гостеприимным человеком, кто бы ни приходил к нему, он сам предлагал и делал ему сок. Многие наши друзья-мусульмане и не-мусульмане рассказывали мне о том, что господин Вахаб относился к нам как к своим детям. Он всегда помогал тому, кто просил у него совета. В Гане растут особенно большие кокосы, и их хранят в холодильнике, чтобы предложить гостям свежий кокосовый сок. Несколько дней назад наш господин Мубарак Зафар поехал туда, и он рассказал, что, несмотря на болезнь, Вахаб Сахиб всегда старался нам сделать отверстие в кокосе, вставлял соломинку и передавал ему. Когда он не мог поднять свою руку, тогда он просил других сделать это. До последнего дня своей жизни он старался выполнять обязанности гостеприимства. Супруга господина Башарата Башира пишет: в то время, когда господин Вахаб закончил свое обучение, по милости Всевышнего Аллаха, стал миссионером, с самого начала его характеру была присуща большая искренность. И когда в 1954 году я вышла замуж и видела господина Вахаба, приходящего в наш дом, он говорил мне: «Дайте мне обувь Мауланы Башарата Башира Сахиба, чтобы я почистил ее». Я волновалась, стоит ли принять такое служение студента, будущего миссионера. Но он настаивал на этом и говорил: «Таким образом, я постараюсь отблагодарить Башарата Башира Сахиба за ту милость, что он привез меня в Рабву». Он испытывал в своем сердце уважение к своему учителю. Она также написала большую статью о Башарат Башире Сахибе после его смерти. И в ней она написала об этом, прочитав это,
Вахаб Сахиб был очень доволен. Его сын пишет о случаях проявления милосердия Вахаб Сахибом. Было много таких событий, когда ради помощи людям он использовал свои связи и помогал даже таким людям, которых он раньше не знал. Однажды к нему пришла одна женщина и сказала, что она стала вдовой и желает начать свой маленький бизнес, чтобы обеспечивать себя. И для этого она нуждается в финансовой помощи. Мой отец до этого никогда не встречался с этой женщиной, но он помог ей, чтобы она могла начать свой бизнес. Он всегда наилучшим образом относился ко всем детям. Он раздавал им шоколадки и воздушные шарики, которые всегда были у него в кармане. Кто-то, говорит Хазур, даже пожаловался мне на него за это, думая, что он тратит на это деньги общины. Но я ответил ему, хотя я не верю в это, но все равно я спросил его об этом, и он ответил мне, я всегда трачу на это свои деньги. Скупясь для себя, я забочусь о людях. Всегда есть такая группа людей, которые всегда ищут повода для жалобы, даже если к ним хорошо относятся. Доктор Таасир пишет о том, какую связь и отношение имел Вахаб Сахиб с халифом, и о том, что он ничего не делал без его разрешения. Он пишет, одним из достоинств господина Вахаба было то, что он всегда повиновался халифу времени. В период руководства общиной четвертым халифом обетованного Мессии, когда господин Таасир служил общине в Гане в качестве врача, один мусульманин на Ахмади предложил установить в больнице рентгеновский аппарат, установка которого, казалось, принесет пользу и удобство больнице. Господин доктор Таасир говорит, когда я спросил об этом господина Вахаба, то он ответил мне, что перед тем, как принять какое-либо решение, мы должны получить разрешение халифа времени. Мы ничего не можем делать, не получив его разрешения. Сначала получите разрешение Хазура, и потом начинайте обсуждать. А когда спросили разрешение у Хазура, он не дал разрешения, и таким образом мы были спасены от многих потерь. Амир общины Мали господин Махмуд Насир Сахиб, который раньше служил общине Буркина-Фасо, говорит, господин Вахаб был таким миссионером, который стал добрым примером для нас, приходящим после него. Он рассказал, что он имел честь встречаться с ним несколько раз, и он видел ту хижину в деревне Саптинга, в которой господин Вахаб жил во время его пребывания в Буркина-Фасо. Благодаря стараниям господина Вахаба, Ахмадийская община Буркина-Фасо в 1986 году была зарегистрирована. И когда в 2005 году я отправил его на Джалсу Салана в Буркина-Фасо, в качестве представителя центра общины, он многое вспомнил и рассказал о своей работе там. Какие были обстоятельства там, когда он приехал в Буркина-Фасо, и о том, как была зарегистрирована община. Было очень много затруднений, но Всевышний Аллах по своей милости отдалил их. Посредством него в Буркина-Фасо была создана одна община, и мы видели, что он часто ездил туда. Когда одна группа велосипедистов отправилась из Буркина-Фасо в Гану для участия в Джалсе, посвященную юбилею Ахмадийского халифата, то он отправил сообщение, что он сам лично приедет в Тамбале, город на границе, и встретит их. И несмотря на свою большую занятость, преодолев расстояние в 300 миль, он приехал туда и встретил их на границе. Господин Хафиз Машхуд говорит, однажды, несколько лет назад, я сказал Вахабу Сахибу, что среди африканцев распространился слух, что мусульмане Ахмади не совершают хадж. И эти слухи распространили мусульмане не Ахмади, поэтому наши миссионеры должны совершить хадж. И для осуществления этого он составил один план. Господин Машхуд рассказывает, я сказал Вахаб Сахибу, вы предлагаете имена разных людей для совершения хаджа, но почему вы сами не едете? И он сразу ответил мне, я уже являюсь хаджи. Хафиз Машхуд Сахиб говорит, я ничего не понял.
И, увидев мое беспокойство, он рассказал: «Однажды во время хазрата третьего халифа обетованного Мессии я принял решение поехать в хадж, и в то время министром по религиозным делам Ганы был мусульманин, и он оказал мне сильное противодействие и сделал так, что мне не дали визу. Спустя некоторое время я встретился с третьим халифом обетованного Мессии, и он спросил меня: «Скажи мне, какая была причина отказа в выдаче визы?» Когда он рассказал ему, третий халиф обетованного Мессии, помолчав некоторое время, посмотрел на него и сказал: «Мне только что было видение, что ты совершаешь обход вокруг Каабы, и вместе с тобой 70 тысяч человек совершают обход вокруг нее. Так что я являюсь хаджи, и поэтому могу ехать или не ехать. Это уже не важно». Одним из его великих достоинств было терпение. В тот день, когда проходила ежегодная церемония награждения студентов в Ахмадийском университете в Гане, ему сообщили о том, что в США убит его зять, который стал мучеником. Кто-то ограбил его и убил его. Ему сообщили об этой новости перед началом этого мероприятия. И ясно, что как отец, у которого молодая дочь с 3 детьми стала вдовой, он должен был проявить беспокойство. Но Вахаб Сахиб провел на этом мероприятии 3-4 часа, и на его лице не было никаких признаков переживания, и он провел время на этом мероприятии с улыбкой. И только вечером, когда все закончилось, он сообщил нам, что произошел этот трагический случай, и убили его молодого зятя, а его дочь стала вдовой. Один наш казахский друг по имени Канат написал: «В 2008 году я имел возможность принять участие в джалсе Салана в Гане. Я был приглашен в дом Амира Сахиба Ганы, и он встретил меня, будучи одетым в традиционную национальную одежду. Он обнял меня, и вся моя усталость пятидневного путешествия из далекого Казахстана удалилась. Тепло его рук я до сих пор ощущаю на своей спине. Он говорит: для меня стало большим уроком такое качество господина Вахаба, как он одинаково и с достоинством проявлял почтение как президенту страны, сидящему рядом с ним в кресле, так и человеку, держащему над его головой зонт, спрашивая у них обоих по очереди, не устал ли он и не хочет ли пить». Хазур поясняет: то есть он проявлял заботу и о богатом, и о бедном. Далее господин Канат говорит: в мечети рядом с его домом не было ковров. И получилось так, что господин Вахаб, повернувшись, чтобы проверить, выпрямлены ли ряды, он заметил, что у их казахского гостя нет коврика. И он подумал, что ему будет неудобно совершать молитву на полу, и, подняв свой коврик, он расстелил его перед ним, а сам совершил молитву на полу. А со следующего дня господин Вахаб приходил на намаз фаджр с 2 ковриками, одним для меня и вторым для себя. Господин Маджид, рассказывая о том, какую связь он имел с халифатом и какое он проявлял повиновение, и о том, что Вахаб сам стал примером этого, говорит: в прошлом году днем, когда Вахаб Сахиб пришел в офис, в то время там все обедали. Вахаб Сахиб сказал: мне надо позвонить в Гану. Я сказал ему: Амир Сахиб, сначала пообедайте, а потом позвоните. Он сказал: нет, я только что получил наставление от халифа времени, и мне надо сразу сообщить об этом туда, чтобы началась работа над этим, а пообедать можно будет и потом. Поэтому он позвонил и передал мое сообщение, говорит Хазур, и сказал: как только сделаете это дело, сразу сообщите мне об этом. Маджид Сахиб рассказал, что также в нем была искренность и покорность. Каждый раз, когда Маджид Сахиб заходил в комнату, в которой находился Вахаб Сахиб, увидев его, он каждый раз вставал, потому что он является начальником миссионеров, и поэтому их обязанностью является уважение к нему. Однажды сотрудники в офисе Табшира обедали, и, наверное, в пище было соли больше, чем надо, а господин Маджид по причине высокого давления не употребляет пищу с большим содержанием соли. Господин Вахаб это заметил, тихо пошел в гостевой дом и принес ему оттуда пищу и сказал: «Я попробовал, в ней мало соли». Такие люди, как Вахаб Сахиб, являются теми людьми, которые, согласно повелению Корана, отдают предпочтение другим перед собой. Господин Курейши Дауд, который некоторое время служил общине в Гане, пишет, что он имел честь работать вместе с Вахаб Сахибом, будучи ответственным за письма на языке урду. И он всегда относился к нему с любовью и милостью.
и он так относился к каждому человеку. Он пишет: «Однажды я находился в отпуске в Пакистане, и когда я возвращался обратно, я сообщил кому-то, что самолет прилетит в Гану в 11 часов ночи. Приезжайте в аэропорт, чтобы встретить меня». А когда я входил в здание аэропорта, я был бесконечно удивлен тому, что в такое позднее время в дверях аэропорта стоял господин Абдуль-Вахаб Адам. И поскольку он находился в аэропорту, он помог мне пройти миграционный контроль и с мольбой отправил меня в место моей работы. И таким образом он учил меня проявлению уважения к тому человеку, который имел дело с письмами халифа времени. Господин Курейши Дауд Сахиб говорит, что когда он допускал ошибки в письмах, содержащих ответ халифа времени, он исправлял их с помощью корректора. Но когда это увидел Вахаб Сахиб, он сказал: «Так делать нельзя. Заново перепиши это письмо, потому что передавать письма халифа времени в таком виде является неуважением». Господин Мирза Насир Сахиб пишет, что Вахаб Сахиб никогда не откладывал начатое дело. Он работал с особенным чувством и вставал из-за стола, только завершив работу. И он убедил и других людей совершать работу таким же образом. Однажды в городе Вах, находящемся на расстоянии 300-400 километров от Рабвы, состоялось одно мероприятие, и он взял с собой Мирзу Насира Сахиба. Дорога была грунтовой, с ухабами, и при движении по ней их бросало из стороны в сторону. Короче говоря, когда они приехали туда, преодолев немалое расстояние, они узнали, что мероприятие отменено. Такая поездка причиняет мучения, но Вахаб Сахиб не проявил никакого недовольства. И хотя главный учитель сообщил об отмене мероприятий, но система телеграфного сообщения в то время работала не очень хорошо, поэтому сообщение не дошло. Далее есть много людей, посвятивших своей жизни служению общины, которые пишут мне, что из-за сложившихся обстоятельств иногда для их детей не бывает молока. Вахаб Сахиб не допускал такого, и он организовал поставку молока для детей должным образом. Об этом, говорит Хазур, мне написал господин Маджид Башир и другие люди. Затем доктор Абдуль Халик рассказал: «Однажды я встретился с Вахабом Сахибом в Рабве, но мы не были знакомы с ним. И когда я сказал ему, что я являюсь сыном уважаемого Мауланы Гулама Бари Саифа, он снова встал и, обняв меня, сказал: «Ты являешься сыном моего преподавателя», и он отнесся ко мне с очень большим уважением. Господин Халид Сахиб из евразийского отдела говорит: «Однажды, когда я сказал ему, что я приехал из России, он сказал мне: вы являетесь очень счастливым человеком». Я с удивлением спросил: «Почему вы говорите, что вы и те миссионеры, которые работают в России, являются очень счастливыми людьми?» Он сказал, что есть одно предсказание Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, о том, что там община распространится, и в ней будет большое количество людей, и она очень сильно будет развиваться. И поэтому вы являетесь очень счастливыми людьми, что вы станете частью этой истории. Вот такой убежденностью он обладал. И он проявлял эту убежденность о том, что те миссионеры, которые только что приехали туда, да будет благословенно это для них, становятся частью будущей истории этого. Малик Музафар Сахиб рассказывает: «Однажды, как мы узнали о его политическом весе, это произошло тогда, когда я ездил из города Акра в город Тиму. На дороге был пост дорожной полиции, и рядом продавались газеты, и на первой странице одной из газет была напечатана фотография господина Вахаба. Я спросил у местного миссионера об этом, и он мне сказал: несколько недель назад состоялись выборы в Нижнюю палату парламента Ганы, и разница голосов, отданных за правящую партию и оппозиционную партию, была очень небольшой, и ни одной из партий не было разрешено сформировать правительство. Возникла опасность больших беспорядков и мятежа, но господин Вахаб встретился с лидерами обоих партий, и ситуация разрешилась мирным путем. Народ хвалил его за это, и об этом было написано в этой газете. Господин Шамшад, наш миссионер в Америке, который работал в Гане, тоже рассказывает: из Ганы меня перевели в Сьерра-Леоне, и люди того города в Гане, в котором я работал, создали делегацию и приехали к господину Вахабу, чтобы меня оставили в этом городе. Выслушав их, господин Вахаб сказал им:
Посмотрите, глава общины города хочет, чтобы его община процветала и развивалась. Глава общины района хочет, чтобы община в его районе развивалась. Глава общины страны хочет, чтобы развивалась община страны, а выше всех халиф обетованного Мессии, который желает развития общины во всем мире, и поэтому он лучше всех знает, кого и куда назначить. Если его направляет из Ганы в Сьерра-Леоне, то он знает, что его служение там нужнее. Если написать халифу времени о том, чтобы его оставить здесь, то это будет неуважением к нему. Затем он объяснил им: «Посмотрите, я уважаю ваши чувства, но нашей обязанностью является выполнение обязанностей по отношению к халифу обетованному Мессии». И затем он подробно разъяснил им о важности халифата и какими благословениями он обладает. И таким образом, эти люди обрели более глубокое понимание того, какое уважение Хазуру должно оказываться. Господин Мубарак Сиддики рассказывает один случай и одну шутку. Он рассказал: господин Вахаб Адам Сахиб приехал сюда, в Лондон, и однажды он сидел в моем такси и сказал мне отвезти его в лондонскую мечеть. Я его знал, но он не знал меня. По своей привычке я хотел подшутить над ним, и я сказал ему: «Почему вы едете в эту мечеть? Ведь эта мечеть принадлежит ахмадийцам». Услышав это, Вахаб Сахиб начал мне проповедовать о том, что согласно предсказаниям святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обетованный Мессия мир ему уже прибыл. И после полного изучения этого вопроса мы приняли его, а вы являетесь теми людьми, которые еще ждете и не принимаете его. Подъехав к мечети Фазл, мы остановились, и он продолжал мне проповедовать. Я очень серьезно сказал ему: «Говорят, что ваша калима отличается от калимы других». На это он сказал: «Наша калима ла илляха илляллах Мухаммаду Расулуллах». Потом, взяв меня за руку, он стал тянуть меня, говоря: «Давай пойдем в мечеть, и я покажу тебе, что написано на мечети». Говоря коротко, по прошествии долгого времени, я извинился перед ним и сказал: «Я вас знаю, и я очень ценю вас. Я являюсь мусульманином Ахмади и главой молодежной организации своего квартала». Мы рассмеялись, и он сказал: «Если бы ты не сказал мне этого, то я поднял бы тебя и привел в мечеть». Хазур подтверждает: да, он действительно поднял бы его. Как я уже сказал, он был назначен амиром Муками, временным амиром города Рабвы. Господин Аталь Муджиб написал мне: «Я помню, когда третий халиф обетованного Мессии на несколько дней уезжал из Рабвы в Исламабад, он назначил господина Вахаба амиром Муками, временным амиром Рабвы. И он назначил господина уважаемого Маулану Абдуль-Ата заместителем амира Муками. Когда господин Вахаб Сахиб вспоминал об этом, из его глаз текли слезы. Он несколько раз рассказал мне об этом, когда был в Гане, и сказал им, что Хазрат Третий Халиф хотел преподать мне один урок и назидание. Он слышал слова некоторых людей из Ганы: «Почему не назначает амиром общины Ганы нашего способного миссионера из Ганы? Почему нашим амиром является человек пакистанского происхождения?» В этом и состоял урок халифа времени. Вы говорите о Гане, а я назначаю тебе амиром Муками города Рабвы. Господин Вахад всегда говорил: это стало большим назиданием для меня. И это было причиной того, что он создал в членах общины Ганы чувство такой большой любви к халифу времени, которое продолжает укрепляться в их сердцах. Далее, когда в прошлом году он приехал сюда, в Лондон, община Ганы приняла решение не проводить в этом году джалсу, потому что они не смогут правильно все организовать. Я проявил небольшое недовольство этим и сказал господину Вахабу: «Вы находитесь здесь, и люди стали так думать, что происходит». И господин Белла рассказывает, что это очень расстроило господина Вахаба. Он всегда смеялся, но в этот день он находился в состоянии глубоких размышлений. И когда я ему позвонил, он тихим голосом что-то говорил мне. Это был единственный случай, когда я видел его грустным и беспокойным. Короче говоря, это его беспокойство и рыдания были из-за любви к халифу времени. Когда он уехал отсюда после завершения процесса лечения, он написал мне письмо с прощением от имени всех членов комитета общины Ганы. В этом письме он написал, что он допустил ошибку, и джалса салана, иншалла та'аля, если Аллах будет угодно, будет проведена. Джалса салана была проведена, и она была очень успешной. И позже он написал мне:
что Джалса в этом году была успешнее, чем Джалса за все предыдущие годы, и на ней было больше удобств. Это, безусловно, произошло благодаря повиновению халифа времени, и на каждое мое решение он говорил: «Я должен повиноваться, подобно тому, как пульс повинуется биению сердца». Господин Фахим Бахати рассказывает, что Абдуль-Вахаб Сахиб был очень искренним человеком. Однажды, когда я пришел к нему, он сам мыл посуду, несмотря на то, что был болен. Я предложил ему: «Давайте я помою вашу посуду», но он сказал: «Не надо». Господин Вахаб рассказал один случай. Однажды он поехал в отпуск в Пакистан, и Хазрат Третий халиф обетованного Мессии сказал ему: «Нет тебе никакого отпуска. Поезжай в деревню и там работай». Господин Вахаб рассказал: «Опыт, полученный от работы в деревне, принес мне большую пользу, и таким образом для меня открылась мудрость решений халифа времени». Он сам лично заботился о людях, которые работали по ночам. Салимуль Хак Сахиб рассказывает, что в прошлом году, когда Вахаб Сахиб был здесь, однажды утром после молитвы Фаджр он встретился со мной и сказал: «У меня не работает телевизор, а Верховный суд Ганы должен принять какое-то важное решение, и я должен сообщить об этом халифу времени, поэтому почините телевизор». Он сказал: «Я не разбираюсь в этом, но мои дети помогут вам». И его дети настроили телевизор, и он очень был рад и подарил им шоколадки и сказал: «Эти дети являются маленькими солдатами халифа общины, и они станут причиной светлого будущего и развития общины. Иншаллах». Таким образом, он воодушевлял детей. С ним также встречался Ибрахим Сахиб, и он рассказывает, что Вахид Сахиб был чистым человеком, и он очень любил халифат и был предан ему. Он всегда проявлял большое уважение ко всем представителям общины, приезжавшим из центра общины. Как я уже сказал о себе, говорит Хазур, я тоже жил у него и несколько дней провел у него дома. Он заботился даже о самых мелких вещах. В отношении пакистанской кухни он заботился не только обо мне, но и о каждом пакистанце. Одним из его важных достоинств, которые я сам лично видел, было то, что он совершал дополнительные молитвы и молитву тахаджуд. Однажды, после длительного путешествия, он приехал в Тамале в северном регионе Ганы. Это была такая дорога, путешествовать по которой нелегко, и она очень утомляет человека. Он приехал туда в 11 часов ночи, и наш ужин закончился около 12 ночи. Когда ночью я проснулся, я увидел, что во дворе мечети, где расстилалась ковры для молитвы, он молился с большим смирением и рыданиями, и это было в половине второго ночи. И неизвестно, когда он начал читать молитву, может быть, он спал только полчаса, и потом начал читать дополнительную молитву. Как бы он ни уставал, он никогда не оставлял дополнительную молитву. Однажды один миссионер в Тамале, когда я тоже был там, в присутствии других людей, среди которых были не Ахмади, отнесся к Вахаб Сахибу не очень хорошим образом. Вахаб Сахиб ничего не ответил ему. Меня очень огорчило то, что произошло, и я сказал этому миссионеру: «Что ты сделал?» А Вахиб Сахиб сказал ему на урду: «Ты должен был быть более осторожным в присутствии этих людей. Ты должен заботиться о чести общины». И больше он ничего не сказал. Затем он сказал мне: «Вы слышали, какие вещи он говорит? Как это повлияет на людей, которые не являются мусульманами Ахмади?» Он испытывал боль за общину и беспокоился о чести общины, которая пострадала. Обычно такие люди, как этот миссионер, не могут сохранять свое посвящение. Когда этот миссионер вернулся в центр общины, он был освобожден от посвящения. Но я был сильно удивлен тем терпением, которое проявил в то время Вахаб Сахиб. В то время он был амиром общины и мог совершить любое действие. Когда я был в Гане, говорит Хазур, он неоднократно говорил мне с большим чувством за общину, что некоторые миссионеры очень трудолюбивы, а некоторые совсем мало работают. А когда им говорят о том, что надо больше работать, то они отвечают, что мы не в силах работать больше этого, в то время как они должны открывать все новые и новые пути и возможности для проповедования. И мы должны передавать весть Ахмадията людям разными путями. Да, в этом он был прав на 100%, потому что некоторые миссионеры думают, что они должны следовать только по тому пути, по которому они уже давно идут, а не стараться искать новые пути. Но Вахаб Сахиб всегда и везде
старался передать весть Ахмадията, истинного ислама, и для этого он сам лично приложил много усилий, и того же он ожидал и от других, и он беспокоился об этом и молился за них. В его характере не было никакой скупости. В Рабве миссионерам давали участки земли за очень малую цену, и у него тоже был участок земли в Рабве. И в прошлом году, когда он был здесь, в Англии, он написал мне, что он хочет подарить свой участок в Рабве общине. Может быть, он думал, что община тратит много денег на его лечение здесь, и этим он хотел компенсировать эти затраты. Его участок земли стоил сотни тысяч рупий, и он отдал его общине. Его действия показывают, что в его характере не было никакого рода скупости в отношении мирских вещей. Эта его недвижимость как минимум стоила 2,5 миллиона рупий. Церемония его похорон проходила с большими почестями на государственном уровне. И президент Ганы попросил, чтобы его тело привезли в президентский дворец для прощания с ним. Его поминальная молитва была прочитана в полном соответствии с государственным протоколом. На его поминальную молитву пришли представители армии, полиции, и его тело из больницы было отвезено в президентский дворец на военной машине в сопровождении кортежа других машин, оказывая ему честь на государственном уровне. Затем в президентском дворце состоялась церемония прощания. Выступали различные министры, вице-президент, представитель президента, который является спикером парламента. Также выступили представители разных религий. Например, представители христианства, которые сказали о нем много хороших слов. Наш миссионер Фарид Сахиб, который является ректором Международного Ахмадийского университета в Гане, обратился к собравшимся с речью на тему философии этой жизни и жизни после смерти с точки зрения ислама. Ссылаясь на Коран, хадисы и избранные цитаты Хазрата Обетованного Мессии мир ему, затем, по милости Всевышнего Аллаха, его с большой честью отвезли на кладбище Макбара Мусьян, и там похоронили его. Все это показали по телевидению Ганы, и мир видел это в прямом эфире. У него осталась жена Мариям Вахаб Сахиба, 4 сыновей и 3 дочерей. Да хранит их всех и позаботится о них Всевышний Аллах. И пусть Он сделает так, чтобы они тоже имели такие же прочные отношения с халифатом, как и он. Он желал этого для своих детей и жены. Пусть Всевышний Аллах дарует им терпение и стойкость и возвысит степенями Вахаба Сахиба и дарует ему место среди приближенных к нему. После пятничной молитвы я возглавлю заупокойные молитвы по нему. Иншаллах. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر